Какой он у нас красивый, потешный, ловкий, нежный. Каким он будет счастливым, он будет счастливым, конечно. Как весело солнце лучится, как плещется золото жара. А с ним ничего не случится. Что может случиться, Акбара? А вдруг человека встретит и с ним не сумеет сладить? Скажи, с человеком этим нам драться чего ради? Нас не троньте, мы вас не тронем, нам не нужно дурацких разборок, но себя ни за что не уроним, но прикроем того, кто нам дорог. Не будет между нами объятий, согласия не будет между нами. С волками люди не братья, не братья люди с волками. Вы даже сильней намного, мы сумеем разделаться с вами. Мы не будем звать волчьего бога, что нам нужно, мы сделаем сами. Не будет между нами объятий, согласия не будет между нами. С волками люди не братья, не братья люди с волками. Есть законы, которые святый мир разрезан на две половины. Мы накажем тех, кто виноваты, но отпустим тех, кто не повинны. Не будет между нами объятий, Не будет, согласия не будет между нами. не будет. С волками люди не братья, не братья, люди с волками. Не братья, Не братья, люди с волками. какой денек серебристый, и воздух какой легкий. Какой он глазастый и быстрый, Какой он горластый и звонкий, пускай он как мячик скачет и нас этой скачкой тешит. но где он? Пускай чудачит. Но где же он? Где же он? Где же?